Почему не проходит сухой кашель? Вот заболели вы, казалось бы, банальным ОРВИ. Повысилась у вас температура, потек нос, заболело горло. Но кашель, приступообразный кашель никак не проходит. Что это может быть? Это может быть пневмония. Пневмония – это воспаление легких. Наши легкие доставляют кислород каждой клеточке нашего организма. Кислород нам жизненно необходим. Любой процесс в нашем организме, сердцебиение, пищеварение, размножение, ничто не протекает без участия кислорода. С участием кислорода в каждой нашей клетке образуется энергия. Поэтому, когда возникает кислородное голодание, это жизнеугрожающее для нашего организма состояние. Поэтому, когда вы заболели ОРВИ, и организм ваш по какой-то причине ослаблен, может быть, у вас низкий кислород и анемия, может быть, у вас низкий витамин D, может быть, вы настолько упахались на работе и настолько скудно и неправильно питаетесь, что организму просто не хватает энергетического ресурса. Может быть, вы курите, у курильщиков выше риск заболеть инфекциями верхних и нижних дыхательных путей, потому что выстилка дыхательных путей работает у них хуже, и бактерии и вирусы, которые присаживаются, быстрее проникают в нижние дыхательные пути и с большей вероятностью могут вызвать инфекцию. Либо, например, у вас какие-то заболевания сердца или дыхательная недостаточность. В общем, если по какой-то причине ваш организм ослаблен, инфекция из носа, глотки может спуститься ниже и вызвать воспаление легких или пневмонию. Для развития пневмонии нужно сочетание двух факторов. Ослабленное по какой-то причине состояние макроорганизма, и это возбудитель, который будет, соответственно, вызывать воспаление в легких. Возбудителем пневмонии являются инфекционные агенты. В первую очередь это пневмококк, стрептококк пневмонии, это гемофильная палочка, это кластридия пневмонии, это микоплазма пневмонии, которая вызывает атипичную пневмонию, это вирусные инфекции, вирус гриппа, коронавирус и другие вирусные инфекции. Ну и так далее. Возбудителей пневмонии довольно много.